Всем привет, меня зовут Мила. 30 марта я получила вот такую большую посылку. Конечно же, с этой посылкой я получила заказ шить два покрывала. Одно на кресло, одно на диван и четыре подлокотника. Я даже не представляла себе, как я буду кроить джинсы. И я побежала к своей приятельнице за советом, к Марине. На что она сразу мне ответила, шей кирпичами. Ну, кирпичами так кирпичами. Джинсы ко мне приехали синих, голубых, белых, черных, серых, коричневых и бежевых оттенков. Заказ был такой, чтобы верхняя часть была черный, серый, бежевый, коричневый джинс, а подкладка из синих джинсов. Выкроила 147 циглын. Пояса джинсов у меня пойдут на подлокотнике. Комплект мебели, диваны, кресла, купленные в Икее. И если у вас есть такая мебель, то по моим размерам вы можете сшить себе точно такие же покрывала. Уничтожив хлам все ногти, я сначала приступаю к маникюру, а потом продолжаю работу. На старом пододеяльнике на полу я разложила кирпичи. Для дивана у меня лежала в одной комнате, для кресла в другой. Я бегала туда-сюда и смотрела, как лучше их выложить. Размер одного кирпича 22 сантиметра на 12. Я оставила по одному сантиметру припуски на швы. Горизонтальные полосы я уже собрала. И теперь мне нужно сравнять края заготовок. Я отрезаю по краям по 11 сантиметров и переношу их на другую сторону, тем самым выравнивая край покрывал. Информация для тех, кому интересно, сколько нужно джинсов для такой работы. Общее количество распоротых джинсов у меня было 16 штук и 3 пары костюмных брюк, которые пошли на обшивку всех деталей. Но здесь не только целые джинсы, мне прислали еще штанины отдельные, которые уже были распороты хозяйкой, поэтому джинсов нужно намного больше. Итак, у меня все готово для того, чтобы проложить декоративные строчки. На швейной машине я выбрала самый крепкий шов с частым шагом иглы, чтобы сделать его как можно более крепким. Швы делаю в разутюшку, чтобы толщина шва не чувствовалась пятой точкой. После всех манипуляций на швейных машинах место соединения немножко вытянулось, поэтому я срезаю лишнее. Далее на каждом кирпичике я отмечаю середину и собираю полоски в виде кирпичной кладки. Каждый шов я стараюсь сделать крепким, поэтому на прямострочной машине я прокладываю два шва. Тем самым делаю соединение тканей как можно прочнее. Итак, полоски все я соединила. И если я сейчас сразу буду делать шов в разутюшку, то в местах соединения кирпичиков будет очень толстое место, которое 100% будет чувствоваться. Я решила в этих местах сделать надрезы и отпустить как бы ткань, как она лежит сама по себе, а все остальное расстояние делать в разутюшку. Посмотрите, пожалуйста, внимательно этот момент. Я специально подробно его для вас записала. Возможно, кому-то понадобится этот прием. Я не совру, если скажу, что это был тяжелый заказ, как физически, так и в плане моего мастерства. Первый раз у меня такие объемы и такие весомые объемы. Да, я шила одеяло, но они легкие. А это тяжелое. Один раз я чуть не улетела, потому что меня оно перевесило. Но я вовремя ухватилась за голову машины. Она меня спасла от позора. Отказаться от такого заказа ⁇ это плюнуть человеку в душу, потому что если тебе настолько доверяют, что хотят получить твою работу в свой дом, пользоваться ею, лежать на ней, отдыхать, то это дорогого стоит. И доверие человека я не могла обидеть тем, что я не справлюсь. Мне сказали, ты справишься, я в тебя верю, и я хочу, чтобы ты это сшила. Ну, вот я и сшила. лицевые стороны полотен у меня уже готовы я кладу их на синтепон синтепон у меня единичка и вручную большими стежками соединяю подготавливаю их до стежки стежка будет только в местах соединения длинных полосок по вертикали стежки не будет и стежка будет производиться на швейной машине тем же самым декоративным швом которым я делала соединение кирпичей Сейчас я вам показываю, как выглядят заготовки подлокотников. Это просто полоски, сшитые между собой. Ничего сложного. Стол я полностью освободила для стежки, поэтому ничего не мешает. Сажусь работать. Подготовила синие джинсы для работы. Немножко сравниваю края, чтобы было удобнее сшивать полотна. Особо я не мудрила, просто сшивала как есть. Мне главное сделать большое джинсовое полотно. Среди прочих джинсов попались очень капризные. Надеюсь, вам никогда такое не попадется. Они с какой-то резиновой пропиткой. И если бы я изначально знала, что они так шьются, я бы их в работу не вшивала. Когда их шьешь по верху то есть лапка по ним едет. Можно подложить бумагу, и оно как бы проскакивает. Но стягать-то мне нужно наоборот положить полотно. И я уже и бумагу туда подкладывала, и все равно ни промышленная, ни бытовая машина, если этот джинс надлежит к низу, не тянет его. Оно как тянет, но он его весь сжимает, скамкивает, и получается очень неаккуратно. Поэтому это место я простигала вручную декоративную строчку проложила на машине, а потом маленькими шовчиками поверх декоративного шва сделала стежку. Тыльную сторону покрывал синего цвета я тоже простекала на синтепон единичку. И после этого прямой строчкой соединила по декоративным швам которые расположены горизонтально, оба полотна вместе, чтобы сделать их статичными по отношению друг к другу. Все полотна готовы и мне нужно обшить их кантом. Как я уже говорила ранее, для этого мне понадобилось почти три пары костюмных брюк. На обшивку всех деталей у меня ушло примерно 23 метра самодельной тесьмы. С одной стороны пришила ее на машинке, потом подгибаю и наметываю. Кто умеет сразу красиво и ровно прокладывать строчку в шов, тот избежит наметки. Но я не умею. Для меня это получается слепая зона. Я не вижу низ, поэтому я сметываю. Получается вроде как все красиво и аккуратно. Ну, результатом, по крайней мере, я довольна. Теперь мне нужно сделать манжеты, такие обхваты диван и на диваны, на кресла, чтобы полотна не съезжали со спинки мебели. Конечно же, это не моя задумка, все это прислала заказчица, все картинки показала, как это должно выглядеть, все размеры, и я только исполнитель. По указанным размерам пришиваю эти манжеты. На каждом покрывале таких петелек должно быть две с одной и со второй стороны. По правде сказать, я первый раз увидела такой лайфхак, он мне очень понравился. И думаю, многие сейчас, кто тоже видит это в первый раз, воспользуются этим нехитрым способом, потому что постоянно поправлять покрывало, это, ну, немножко подбешивает. Пока я все не отправила в другой город, я разложила на своей двухспальной кровати весь комплект и покажу вам его с лицевой и изнаночной стороны. Но обзор на мебели заказчика вас ждет впереди. Оставайтесь на канале и вы насладитесь красивыми видео. Конечно, на канале есть любители все взвесить. Для вас покрывала 3 килограмма, подлокотники все 4, 2,5 килограмма, на кресло накидка 1,1 кг. Считайте, получается ну, 6,600 общий вес комплекта. Для инотов полоскунов, которые очень любят стирать, и первый вопрос, а как стирать? Есть химчистки, пожалуйста, несете все тяжелое в химчистку, и там все вам почистят. Если вы захотите такое изделие постирать сами, ну я думаю, что вы просто утонете в проруби, оно вас своим весом утащит на самое дно. Не скрою, заказ был тяжелый, но когда я его дошила, было очень приятно. Как всегда, я надела свою невидимую корону и ходила какое-то время с ней. Да, она по-прежнему мне как раз, она мне нигде не жмет и сидит очень хорошо. Все уже упаковано, посылка собрана, я отправляюсь на почту. Заказ уже получен, и он на своем законном месте. Пожалуйста, полюбуйтесь, как это выглядит. Выглядая все непогано, и я дуже задоволена своей работой. Еще забыла вам сказать, к работе я приступила 4 апреля. А закончила заказ шить 27 апреля. Ну, вдруг кому-то интересно, сколько времени я потратила. Я от всей души благодарю Ирину за заказ, вас за то, что вы посмотрели это видео. Я желаю вам крепкого здоровья и мирного неба над головой. Всех люблю, всех целую и всем пока.